Здравствуйте, девочки, здравствуйте, мои хорошие. Здесь и сейчас я делаю для вас расклад. Кто в вашу дверь уже буквально стучит. Кто на вашем пороге стоит. Давайте посмотрим, да, тут циклично кто-то входит. То есть это ваша судьба. Кто-то вам по судьбе идет. Ну, давайте посмотрим. С людьми, которые нам по судьбе, нас постоянно сводят дороги. Вы замечали? Потому что все случайности не случайны, а все встречи запланированы на небесах. Так, здесь и сейчас мы смотрим для вас, кто в вашу дверь уже буквально стучит. По сути, мы делаем вызов сейчас человека, которого вы хотите видеть. Представьте его, пожалуйста, взгляните к нему в глаза, назовите ваши имена, даты рождения, может быть, да? Вот и будем сейчас ментально себе представлять человека, думая о нем и передавая ему энергии, посыл. Заодно и посмотрим, что высшие силы скажут. Он это, не он, узнаете вы этого человека, а может быть, вы узнаете кого-то другого. Ну, давайте, высшие силы, подскажите, пожалуйста, нужно ли делать сигнификацию человека, который в ближайшее время войдет в жизнь той девушки, которая смотрит расклад. Неважно, сколько девушке лет, 20, 40 или 100. Итак, нужно ли делать сигнификацию человека, мужчины? Наверное, я добавлю на всякий случай. Потому что канал называется «Магия любви». Нужно ли делать? Старший аркан да, младший нет. Да, будем делать. Мужчина будет возрождать здесь отношения. Мужчина, у которого есть семейные ценности, который готов продолжить с вами родовую ветвь. Построить с вами фамильное гнездо. Угу. Тут ангелы трубят, архангелы стучат, пытаются довести его до вас. Посмотрите предыдущий расклад. Там, по-моему, в последнем варианте прям ангелы танцуют вместе с девушкой, если я не ошибаюсь. Так, ладно, смотрим, кого вам предки, возможно, даже ваши ведут. Потому что это карта семейного эгрегора, родового. Давайте посмотрим, кто этот мужчина, который спешит в вашу жизнь. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мужчина тут заврался, да? Возможно, сейчас он врет сам себе, сам себя обманывает, сам у себя ворует шансы, в иллюзиях пребывает. Может быть, такой, знаете, фантазер, ты меня называла. Может быть, этого мужчину вы знаете. Я не исключаю того, что будет новый или вообще бывший ваш придет, который вас очень много обманывал. Может быть, он у вас ресурсы своровал. Угу. Врунишка тут в черных штанишках. Так, и... Да, врал. Врал, что любит. Может быть, человек, который украл ваше сердце. Вот так можно сказать. Но, скорее всего, это все-таки тот, кто обманывал женщину, которую любит. Мало того, здесь взаимная любовь, я вам скажу. Представляете? И... А теперь он ждет, возможно, вашей любви или ждет новой любви. В ожидании находится, взаимности. И еще, может быть, здесь мужчина, знаете, кто-то вас разлучил, да, своровал вашу любовь. И вы теперь ждете, когда вы снова будете вместе. Тут какой-то был вор в отношениях.
Кто это, я не знаю. И ждет, и защищается, и устал он вот здесь, да, по 9 жезлов уже воевать, и ждать устал, в том числе. В общем, огреб по полной программе мужчина здесь своими неблаговидными поступками. Сам себя наказал, сам себя обманул. Ждет какой-то защиты. Трансформации находится, конечно. Здесь мужчина в трансформации. Здесь мужчина, который все это пережил. И сейчас пытается возродиться заново к жизни. Свою душу воскресить. Может быть, кто-то украл у него любовь. Может быть, кто-то ему врал в отношениях. Прямо в глаза врал. Он очень долго ждал, когда он встретит взаимную любовь. Угу. Сейчас он закрывается, бездействует, потому что он в трансформации пребывает. Угу. Может быть, мужчина здесь был на краю смерти даже. И он восстанавливается после каких-то критичных ситуаций в своей жизни. Посмотрел условно смерти в глаза и понял что-то для себя. Как будто заново родился. Вот знаете, как бывает, когда человек чуть не умер от алкоголя, да? Ну, условно отравился. И он бросает пить. Или ему врачи говорят, что если ты не бросишь, ты умрешь. И человек вдруг осознает. Ты что делаешь, да? Ради рюмки водки готов всего лишиться? Вот здесь примерно так же. Мужчина, скорее всего, был лишен любви. И очень долго ждал этой любви. Поэтому тут что-то осознал. Хорошо, ну давайте смотреть все, что будут вам рассказывать. Если вы узнали мужчину. Если не узнали, возможно, это ваш новый мужчина. Давайте посмотрим. Кто. Буквально уже стучит в вашу жизнь. И на вашем пороге стоит. По судьбе тут человек, говорят. Ну давайте посмотрим. Что было для начала? Посмотрим. Может быть, это какую-то ясность внесет. Королева мечей. Королева мечей. И король пентаклей. Мужчина был женат, скорее всего, на холодной женщине. На рассудительной, расчетливой женщине. Возможно, это был треугольник. Может быть, он был в этих отношениях человек ресурсный, который обеспечивал ей удовольствие. А может быть, наоборот сказано, что это она обеспечивала его, ценность его собственную, да, и тем самым он пребывал в удовольствии. Угу. Ему было тяжело. Тяжело, потому что он мало зарабатывал. Может быть, трудно учился. Может быть, медлил. Уроков не проходил каких-то. В общем, королева мечей. Я уж не знаю, кто это. Может быть, это вы. Та, которая настучали этим мечом ему по голове. Вот так, наверное, будет видно, да? А может быть, это та, с которой он жил. Угу. Но здесь, может быть, мужчина был женат. Мужчина из треугольника, скорее всего. Ему было тяжело, ибо у него не хватало финансов. Ну, естественно, и нашим, и вашим понятно, что в итоге ты нигде и ни с чем. Мужчина метался. Не знал, в кого вкладываться, не понимая, что вкладываются только в любимую, а то есть благодарную женщину.
Та, которая потом сделает его богатым. Так, хорошо. Дальше. Еще что было раньше. Ну вот, сейчас он пытается возродить отношения. Собственную душу, прежде всего, так сказано. Пока плохо получается, ему нужно здесь привести в некое гармоничное состояние. Намасте, да, тут даже не намасте, а ом. Возможно, если вот эта королева мечей это вы, то ваши предки остановили этого мужчину. Они к вам его не пустили. Они сделали все, чтобы вам открыть глаза на этого человека. Мужчина, возможно, не двигался в вашу сторону, потому что его собственные предки были против ваших отношений. Кто-то вмешивался из его родни. У них были собственные планы на этого мужчину. Угу. Некая холодная женщина из рода вмешивалась в ваши отношения, так сказано. Еще. Да-да-да. Не давали любить. Чтобы он к вам не проявлялся. Или здесь вы решили, что мне такой мужчина не нужен. Для того, чтобы продолжать с ним род. Стоп, королеве кубков. Вы могли сами принять такое решение. Однажды. Собака вон подтвердила это. Так. И? Ну вот, а он-то вас любит. И вы, конечно, его любите. Безусловно. Ему тяжело. А вы сейчас в удовольствиях пребываете. Вам легко стало. Ну, потому что вам перестали врать. Вы перестали нервничать, плакать, ждать. Надеяться на то, что мужчина возьмет за вас ответственность. А он здесь ее не брал. Он вам не помогал. Он не исполнял функцию настоящего мужчины. То есть он не обеспечивал вам стабильность, эмоциональную стабильность, финансовую стабильность, правовую стабильность, юридическую стабильность, информационную стабильность. Чтобы, например, никто не вмешивался. Физическую стабильность, да? Угу. Поэтому вы, наверное, развернулись вот тут друг от друга. Но вы здесь пара. Высшие силы вас так видят вместе. Да, потому что вы должны быть счастливы. Возможно, вас разлучили дети по старшему аркану Солнца. И уже здесь намек на то, что это могла быть гордыня мужчины, который поставил деньги на первое место, а не вас. Который себя поставил на первое место, когда он медлил и капризничал, да, когда говорил, мне тяжело, я не могу сейчас принять решение. То есть он заставлял вас ждать. Он тратил ваше время. Если у ребенка в начале его пути еще много времени, и его можно заставить ждать, то взрослого человека нельзя заставлять ждать. У него нет 9-й жизни, как у кошки. И еще 150 лет в запасе, чтобы подождать. Здесь об этом говорят. Вы могли бы быть счастливы по старшему аркану Солнца. Вот как два ребенка. А может быть, и вы были вместе счастливы. Но здесь мужчина себя неправильно повел. Прямо скажем, несмотря на вмешательство возможное, здесь неправильно проявлял себя мужчина. И по сигнификации понятно, что он обманывал. Он пытался усидеть на двух стульях. Он не хотел отказываться от удовольствий собственных, да, потому что, ну это же надо было бы что-то делать. Чуточку больше, чем нифига, правда же?
учиться чему-то надо было, знания новые получать, двигаться. А ему было лень, а ему было неохота. А ему хотелось просто жить в стабильности и комфорте. Вот так здесь ситуация показана, да, это то, что было. Если это не ваш бывший, то, возможно, все это пережил ваш новый мужчина, который устал, возможно, да, чего-то ждать. А любимая женщина, возможно, уже отказалась от него. Даже, может быть, так. На слов ему вышла замуж. Ну, условно, девочки. Всяко же может быть, да? И теперь этот мужчина ищет новую жертву. Возможно. Я не исключаю, правда. За личными раскладами в WhatsApp, пожалуйста. Так. Смотрим. Так и кто? И зачем, самое главное, наверное, зачем? Кто мы поняли? Зачем ты стоишь на пороге? Зачем ты уже почти стучишь в чужую судьбу? Чего ты хочешь? Чего ты хочешь? Да счастья, говорит, я хочу. Вот так. То, что в прошлом осталось, да, мы же смотрели прошлое. Он говорит, мне было так хорошо с ней. Солнце светило ярко, все казалось в радужных красках. Мы были счастливы, нам было хорошо вместе. Мы как дети радовались, смеялись, шутили, да? Как два ребенка. Принимали друг друга такими, какие есть. Не было скандалов, ссор, интриг, расследований. Ну, пока, видимо, все было хорошо. За счастьем мужчина идет. Угу. Так ли это? Да, так. По правосудию, по справедливости. Мужчина, возможно, обещал быть здесь честным. Сам себе пообещал. Потому что если он этого не сделает, то вот эта Фемида настучит ему по голове. Здесь... с одной стороны сердце на весах, а с другой стороны какие-то ресурсы. Давайте посмотрим. Чтобы быть счастливым, возможно, ему говорят, нужно развестись по правосудию. Здесь какой-то суд, а может быть победа в суде. То есть выигрыш в суде, и после этого он к вам идет, чтобы об этом сообщить вам. Угу. И... может быть, давайте я уточню. Карта сообщить о том, что кто-то ушел из отношений, в которых он был. Ну, может быть, там жена ушла, условно, да, после развода. И, да, может быть, он говорит о том, что мы должны быть счастливы, несмотря на то, что она покинула отношения, потому что она очень боялась, она очень переживала. Она тут ночами не спала, рыдала, исхудала. Знаете, когда мне бабушка так раньше говорила, ну посмотри, как исхудала фигурочка, я сразу вспоминаю песню из бременских музыкантов. Дурочка, исхудала фигурочка. Так вот, здесь какие-то новости к вам поступают. Вот, видите, сова тут к вам белая летит. И сейчас, возможно, доносит вам это послание. Мужчина выиграет суд и будет возвращаться к той, которая ушла из отношений, потому что боялась. Боялась потерять свои ресурсы. Ресурсы могут быть разные. Это не только деньги. Это может быть время как раз. Самый ценный ресурс. Это, знаете, в постоянных сомнениях и страхах, опасениях ты теряешь остатки любви, уважения к человеку, доверия к нему же. Ты теряешь здоровье,
Потому что ты не спишь. Ты теряешь веру, в конце концов, в Бога, в людей. Ты теряешь шансы жить гармонично и счастливо. Вот так сказано. Угу. Зачем идешь, подскажи, уважаемый мужчина. Я хочу взять шанс на любовь. И ей хочу дать этот шанс. Она, может быть, уже не верит. Да, разочарована в конец. Она не видит вон тот кубок любви, который позади нее стоит. Закрывается от меня, метается, переживает. Сама там себе все придумала, сама обиделась. Возможно, так. Он даже здесь про вас говорит. Но вы сделали все правильно, по правосудию. Вы поступили верно. То, что вы не стали присутствовать и на все это смотреть. Не стали принимать это на себя. Думать, что это вы виноваты в том, что мужчина себя так вел. И с вами так поступал. Это не ваша вина. Здесь он говорит, что надеюсь, она сделает выбор правильно. Надеюсь, она поймет, что между нами есть любовь. Может быть, он будет что-то здесь прояснять. Он будет говорить правду. Наконец-то, чтобы снять с вас вот эту защиту, вот эту повязку с глаз. Угу. Да. Рыцарь жезлов. Ну, тут намек прям на то, что бывший ваш. Вы защищались от того, что мужчина делал все, чтобы вы ушли сами из отношений. Вот он здесь делал все, чтобы вы ушли. Может быть, он вам изменял. Может быть, он вас предавал. Вынуждал просто. Угу. И теперь он говорит, я все понял. Я вдруг осознал, что я люблю. И что в душе моей теплится надежда воскресить с ней отношения. Что я бриллиант потерял в ее лице. Ведь мы друг другу отражение. Ему страшно. Ему страшно, что он останется один. Он хочет вас возвращать, девочки мои. Да, он учится. Он учится быть духовным. Он учится заглянуть к себе в сердце. Здесь он работает над тем, чтобы, может быть, свою уверенность себе вернуть. Да? Почему мужчины себя очень часто недостойно проявляют? Из-за собственных страхов, из-за неуверенности. Они сами не уверены. И поэтому не могут дать другим уверенность в завтрашнем дне. Правильно же говорят, если мужчина колеблется, отойдите от него, иначе придете вместе с ним в резонанс и заколебетесь оба. Не надо давить, прогибать, удерживать мужчину. Наоборот, нужно оставить его одного. Пускай он проходит свои уроки, пускай он обращается к тайным знаниям, к ведущим людям. Здесь вот монахи вообще стоят. Здесь они наблюдают за кем-то. Можно же понаблюдать, да, за теми, кто как выстраивает
отношения, ну, вот другие люди, условно, и понять, что вот мне вот так не надо, я хочу иначе. А как хочу? А зачем хочу? А что мне это даст? А что мне придется отдать? Чем пожертвовать ради любви? И готов ли я? Окей, он говорит, я учусь. Я учусь быть духовным. Отшельники — это люди духовные. Они уходят от мира, закрываются в себе для того, чтобы обратиться к Богу внутри себя, познать себя. Да. Найти свой собственный свет и идти за этим светом. Сердце. Зорко лишь сердце. Также Экзюпери писал. Так. Смотрим дальше. Что ты еще хочешь сказать? Рыцарь Пентаклей. Ну, я, говорит, очень медлил. И я учусь. Я учусь. Да, медлил, ждал. Мне нужно было время для того, чтобы все понять. В одиночестве понять, понимаете? Я все ждал. Когда вот рыцарь мечей, ну, может быть, здесь появится возможность отвоевать, да, действовать как-то, или с кем-то поругаться, чтобы вывести отношения на чистоту, да, прояснить все. Что здесь я не могу понять? А, ну, говорит, я зол был. Я был очень зол. Она разбила мне сердце. Она разбила мне сердце, заставив меня ждать. Да. Я был один, и мне было плохо. Я скучал, я переживал. Да. И еще он говорит, что, возможно, здесь влияние третьих лиц, что ему придется от кого-то избавиться в своей жизни, да, от вмешательства третьих лиц. Да, от давления, возможно, какой-то женщины. Которая его тут поучала. Может быть, это мама. Сильная мама. А может быть, он продолжает говорить о вас, что вы ему разбили сердце, он был зол на вас за то, что вы вот такая светлая, такая сильная, что вы можете вот так руками повернуть голову льву в нужную сторону и заставить его увидеть правду, пройти свои уроки, работать над собой, делать что-то. Представляете, он жалуется. Ну, а что жаловаться-то? Уважаемый мужчина, не надо жаловаться. Мы все проходим уроки. Ты думаешь, что девочке было, что ли, хорошо? Молодец, придумал. Видите, какой эгоист. Опять же, я говорю, он жалуется, что ему было плохо. Как будто он один такой. Почему-то он не подумал о том, что ей-то было тоже плохо. Но она вышла из этого. Из тройки мечей она вышла, потому что она сильная духовно. Видите, они оба обратили взор к свету. Их лица озаряет солнце. Бог. Победный клич «Ура», да? Ура! Ра — это солнце, Бог солнца. У солнца, у Бога. Это победа, когда мы у Бога. Рядом с Богом. В душе нашей Бог. Любовь есть Бог. Ладно. Вы ему преподносили духовные уроки. Духовные ценности. Так, смотрим дальше. И, возможно, вы от него уехали. Угу. Круто поменяли свою жизнь. А теперь он говорит, я тут спешу к ней на своей колеснице. Я хочу все изменить. Я хочу действовать. Я управляю жизнью.
Она для меня истинная женщина, императрица, свет очей моих. А может быть, он говорит, что женщина, которая его подавляла, это была его мать. Она его направляла и говорила, в какую очередь стать. Умных или красивых. Он говорит, ну, я все преодолею. Обязательно. Я буду выше всяких препятствий. Я же воин, я могу. И вы тут все преодолели. Несмотря на то, что ждали. Вы, говорят, дождетесь. Если вы любите взаимно человека. Потому что здесь вот карта квартиры, свадьбы, стабильной жизни вместе. Вот с этим отшельником. Вот с этим духовным человеком уже, прозревшим, помудревшим, бороду тут отпустившим, возможно, даже. Угу. Может быть, он говорит здесь о том, что не было квартиры, не было места, где вам вместе быть. И он говорит, я сейчас решаю этот вопрос. Мы ругались, потому что не могли быть вместе, жить вместе, съехаться, квартиру общую купить, снять, я не знаю, там, вместе жить. И, да, я все преодолею, как раньше. Мы будем вместе, как раньше. Мы будем счастливы. Вот так. Если он говорит про мать своих детей или про мать, в принципе, которая им управляла и его судьбу меняла, он говорит, я все преодолею. И вопросы по квартире, и вопросы с детьми. Вот так. Вот так сказано здесь. И да будет так, как и есть. Аминь. Высшие силы, дайте, пожалуйста, послание мужчине. Дайте послание мужчине. Да. Ты, говорит, все сможешь. У тебя у самого лавровый венок, но ты должен привести лавровый венок победы своей любимой женщине, та, которая тебя ждет. И ты долго ждал. Хватит ждать, ты все победишь. Ты все сможешь. Переезжай, меняй свою жизнь. Может быть, ему говорят, надо съехать от какой-то императрицы. А может быть, наоборот, съехаться вместе, чтобы вместе достичь стабильности, как в прошлом. Так. Победа и... Да, возьми этот шанс и на деньги, и на любовь. Рядом с истинной женщиной ты сможешь таким стать. Посмотрите. Вот карта, да? Здесь пятиконечная звезда. Вот это вершина звезды. Это воля, сила воли человека, его решимость. Это дух его проявленный. А теперь смотрите вот так. Когда вот так изображают, вот, это рога дьявола, это его борода, да? Это тогда, когда воля подавлена, когда человек не может действовать, когда он находится под магией, в пороках, он сам себе не принадлежит, и он не может свою судьбу менять. Здесь ему говорят, ты все сможешь преодолеть. Путь открыт тебе, вот дорога. Выдвигайся в путь. Угу. Высшие силы его прям ведут. Угу. Да, выбирай отношения, где вы оба любите друг друга. Взаимная любовь здесь должна быть. Не надо свою агрессию проявлять. Не надо к ней с мечом идти воевать. Настоящая женщина, она, конечно, очень может любить. Она, конечно, очень терпеливая и хозяйственная.
и ресурсная, и яркая, харизматичная. Но при этом она настолько сильна, что она сможет за себя постоять. Ему говорят, в любви ты всего достигнешь и одержишь победу. Да, исполнишь свою мечту, заветную мечту, с женщиной, которая как звезда, сияет сейчас, но не греет. Ты ей сердце разбил. Ты, возможно, замуж ее не взял. Исполняй мечту. Говорят мужчине, хватит время терять. У тебя мечта была жить в радости и счастье, в гармонии, в наполнении, в кайф. Надолго, навсегда. По карте умеренность это время. Много-много времени. Вот. Только сильная женщина может тебе это дать. Когда она умеет не только свои животные инстинкты в узде держать, но и твои сможет сдерживать. Научить тебя. Ты и так слишком много времени потерял. Не отодвигай еще исполнение мечты, иначе ты можешь вот в этом болоте пребывать. Так, смотрим послание вам, звездочка моя. Так, смотрим вам послание. Королева мечей. Ну, наверное, это вы тут на страже стояли, да? И мечом махали. Ну что, многие императрицы сами управляли страной. И они даже обучались тут и фехтованию, и нападению, и стратегии. Конечно, истинная женщина, она все умеет. Она знает, как надо. И королева Пентаклей. Угу. Если вы бывшая женщина, вам говорят, вы станете женой этого мужчины. Вот повторяют вам карты. Вы будете матерью. Возможно, его детей. Может быть, у вас совместные дети будут, если вы в фертильном возрасте. Вам дадут такой шанс быть женой этого мужчины. Вам говорят, будьте в ресурсе, пожалуйста. Угу. По дьяволу, да? По дьяволу. Что здесь по дьяволу? Может быть, кто-то его тут удерживал по дьяволу в зависимостях? Некая королева Пентаклей. Поэтому вы тут с мечом стояли. Ну-ка, ну-ка. Судьба. Крутила судьбу, да, по дьяволу. Некая королева Пентаклей. Да, из-за этого все произошло, конечно же. И вы тут поэтому, возможно, отстаивали свои ресурсы и в прошлом оставили эти качели. Потому что здесь высшие силы сообщают, что это для той женщины, которая сейчас холодна, да, потому что он ей сердце разбил. Ибо некая женщина пыталась изменить судьбу. Возможно, делала магию. Вот так. Она пыталась, но у нее не получилось. Карты показывают так. У нее не получилось, и она сейчас в подвешенном состоянии. Стагнация. Потому что колесо судьбы ни туда, ни сюда теперь не действует. Болото, в котором она оказалась, ибо она кого-то привязывала к себе. Может быть, чтобы мужчина статус ей дал. Может быть, ну-ка, что тут карты говорят? Да, статус ей дал, чтобы он нес ответственность, возможно. Как император. Был в статусе.
И вам говорят, нужно быть рассудительной, знать себе цену, включать немножко эгоизма, чтобы принять решение, когда мужчина придет к вам. Посмотрите, с чем он к вам придет. Будет ли он брать за вас ответственность? Что он будет делать для вас? Будет он с вами сражаться или возьмет шанс на любовь? Будет ли он опять отстаивать свой статус императора, зная, что вы та самая ему подстать? Вы императрица, а значит, вас нужно уважать как самого себя. Если мужчина сам внутри колеблется, соответственно, что? Он сам себя не уважает и не уважает других. Потому что он знает, что вы истинная женщина. Раз он выбрал вас, значит, вы ему подстать. Но при этом он сам с собой спорит, да? Это, знаете, как если бы один глаз хотел бы спать, а другой нет. Представляете, что это такое? Одна рука ведет машину, а другая в этот момент, я не знаю, пытается убрать эту руку с руля, да? Ну вот как-то непонятное происходящее. Ладно, вам обоим послание. Что вам делать надо? Потеря, да? Потеря. По 5 пентаклей. Вы несете оба потери, конечно. Мужчине надо, возможно, потерять гордыню и свой статус, а вам нужно потерять некую холодность и закрытость, да? Агрессивность свою, может быть, пассивную агрессию, когда вы закрываетесь от мужчины. И, да, потеря жадности. Прекратите врать друг другу, говорят об этом. Прекратите закрываться друг от друга. Прекратите сдерживать свою любовь к друг другу. Удержание, да? Если ты ничего не излучаешь, то ты ничего и не получаешь. Соответственно, да? И открывайте новые перспективы вместе. Вот. Вам тут сам дьявол готов дать все ресурсы, финансовые, материю, потому что вы выбрали Бога, любовь выбрали. Мужчине, говорят, надо проявлять свою любовь первым. Ну вот карта вышла. Первым проявлять. Ехать к ней, видите, колесо крутить самостоятельно. К звезде, к своей. Каким-то способом ее порадовать. Это карта праздника, удовольствия. Может быть, подарочки принести ей, да? Вот так. Ехать со своим кубком любви, там в нем рыбка, а рыбка — это другое имя Бога, Ихтис. Как рыба в воде, да? Человек как рыба в воде. Это когда, ну, нам кайфово. Нет раздражителей, да? Когда мы мечемся, и у нас разбалансировка. Вот. Должно быть стабильно, хорошо, друг с другом. И поэтому мужчине тут говорят, прекрати себя недостойно вести. А вы смотрите, есть ли у мужчины с вами планы? И какие планы? Как он будет к вам проявляться? И будет ли он доставлять вам удовольствие, девочки мои? Как он будет вас радовать? Причем на постоянной основе.
Ну вот мы купили машину. Это же не значит, что все, мы больше теперь в нее не вкладываемся. Нет, мы вкладываемся. Мы каждую неделю ее моем. Мы там раз в месяц, ну, я не знаю, там, масло меняем, если много ездим, условно, да. Фильтра меняем, запчасти, которые поломаны. ТО проходим, переобуваем, страховки покупаем. Чего только не делаем, правда? Украшаем даже машину. Здесь то же самое. Если ты встретил женщину, это еще не значит, что все. Ты ее завоевал, и нужно больше ничего не делать. Нет. Каждый день ты должен делать ее счастливой. А она тебя. Заботясь о тебе. Доверяя тебе, уважая тебя. И это должно быть взаимно в отношениях. Ой, как прекрасно карты говорят сегодня. Ну, давайте я посмотрю для вас послание. Случайности не случайны, да? Все встречи запланированы на небесах. Посмотрим, что высшие силы вашей парочки сказать хотят. Вот вам. Той самой девочке, которая смотрит расклад. Которая любит взаимно. Опирайся всегда на свои успехи. Да, только так. Внутренний стержень нужно иметь. Не нужно от других ожидать, что кто-то за тебя что-то сделает. Счастье в нас самих. Любить надо прежде всего себя. Возлюби ближнего своего, как самого себя. Здесь вот только на свои успехи. Именно поэтому так важно женщине быть в ресурсе. Чего-то самой достигать. Чтобы не цепляться по дьяволу за мужчину. Чтобы иметь возможность выбора. Иметь возможность быть свободной, неограниченной женщиной, не ущербной женщиной, из которой сделали жертву. А теперь послание для мужчины. Ну, как-то карты не хотят. Да? Чудо случается там, где его видят. Мужчине тоже здесь говорят, нужно прозреть немножко. Прозреть немножко. Открыть глаза. Вернее, сердце открыть. Зорко одно лишь сердце. Если мужчина чувствует, что он любит, ему нужно идти и совершать чудеса. Чудеса там, где в них верят. Да. Давайте еще от ангелов послание. От ангелов послание. Вам, девочки мои? Звезда. Да, это вы, звезда. Вы, звезда. Верьте в светлое будущее. Мечты сбываются. Позитивные изменения положат конец трудным временам. Свет в конце туннеля. Вот так. Вот так. Свет в конце туннеля. Так сказано. Все, уже близко, девочки. Уже близко. Скоро забрежет свет в конце туннеля. Смотрим для мужчины послание. А ему говорят, вот ты победишь, все. Победа. Победа. Мудрый выбор, который принесет тебе признание и успех. Вот так. Продвижение, награды или стипендии. Мужчина все преодолеет. Знаете, как в анекдоте. Кем бы ты хотел быть? Я бы хотел быть космонавтом. Вот здесь мужчина до звезды пешком дойдет. Тот, кто любит, тот сможет это сделать. Так карты рассказывают. Да. Тот, кто любит, тот сможет. Ибо любовь все преодолевает. Любовь не гордится, не ищет своего. И никогда не перестает. И да будет так, так и есть. Аминь. Я вас очень люблю. Я вам желаю счастья. Я благодарю вас за все то, что вы мне желаете. И жду вас снова на своем канале.